З 2006 року послуги з подачі технічної води населенню здійснює КП міськводоканал, а сама вода постачається потужностями товариства енергоресурси. З того часу встановлені індивідуальні лічильники, укладено договори, але сплачуючи рахунки за технічну воду, споживачі не можуть розібратись. Чому вартість кожного місяця різна, а у пункті втрати кожен раз зазначається більша сума. Де ж саме втрачається вода? На ці питання нам відповідали у «Міськводоканалі». Вода теряється по одної простої причині. Это утечки через негерметичность второго провода. Следующий вариант потерь – это хищение. Но на сегодняшний день часть жителей, конечно, путем обманным путем подключаются незаконно к трубопроводу технической воды у себя во дворах. Какие-либо махинации с приборами учета и так далее, но это возможно. К примеру, потребители у нас такие факты зафиксированы, имеют прибор учета, но делают вторую резку себе и пользуются водой часть по водомеру, а часть мимо водомера, то же самое, вариант хищения. И опять же получается, что все это ложится на всех, разбрасывается на всех потребителей. Аварии, через которые теряется левая часть технической воды, усываются методом заваривания дырок або накладанием численных хомутів на старые трубы. Але замінювати за 40-летние залезные трубы Минск-Понакадал не буде. Надо понимать, что трубопроводы технической воды принадлежат самим жителям. И капитальный ремонт должен производиться за счет этих жителей. То есть жители, как собственники сетей, они обязаны предоставить материалы для выполнения капитального ремонта, а водоканал бесплатно выполняет работу, не вкладывая деньги в какое-либо имущество, а трубопроводы технической воды ⁇ это имущество, и не выполняя капитальные ремонты, достаточно в скором времени можно вообще потерять эту систему трубопроводов технической воды. За відсутності технічної води полив здійснюється звичайною питною, в результаті чого різко падає тиск. Води не вистачає навіть посуду помити. По місту встановлено всього чотири загальноквартальних лічильника технічної води. І вся вода, що прийшла к них, має бути сплачена постачальнику енергоресурсам. Вартість кубічного метру поливної води для 22-го кварталу складає 1 ,26 гривня 26 копійок. Для всіх інших 1 ,09 гривня 0,9 копійок. Додатково вирахуються витрати. За Запатірі платять всі. И водомерщики, и не водомерщики, это справедливо. А дальше уже расчет идет, зависимо от того, сколько потребил квартал воды. Чем засушливая погода, отсутствие дождей, естественно, воды потребление больше, естественно, отсюда и расход больше, и потери соответствующие больше в своем удельном значении на одну сотку. Мы ежемесячно в средствах массовой информации и на нашем сайте водоканала публикуем этот, именно этот расчет, в котором указывается, сколько потери составляют из расхода на одну сотку. И цена воды для, каждого, для каждой категории потребителей.